Сегодня же стало известно, что Федеральный апелляционный суд США удовлетворил ходатайство Казахстана о рассмотрении исков против бывшего акима Алматы Виктора Харпунова и членов его семьи. Об этом сообщила пресс-служба Министерства юстиции. Напомню, иск в суд США в 2014 году подал акимат Алматы. Казахстанская сторона обвиняет Харпуновых в нарушении закона о борьбе с организованной преступностью и коррупцией, нарушении обязательств действовать в наилучших интересах жителей мегаполиса, а также в незаконном присвоении чужого имущества и преступном сговоре с этой целью. Однако тогда заявление было отклонено. Суд посчитал США неприемлемым местом для данного разбирательства. Но акимат Алматы и Минюст Казахстана подали протест в апелляционный суд штата Калифорния. Суд второй инстанции удовлетворил данное ходатайство Республики Казахстан и отменил решение нижестоящего окружного суда. Таким образом, Республике Казахстан удалось убедить суды США в правоте своей позиции. Данное решение является результатом последовательной работы по борьбе с коррупцией. Теперь иск города Алматы против Храпуновых будет рассмотрен по существу в суде штата Калифорния. Что же касается читы Храпуновых, в социальной сети Facebook есть их персональные страницы, где местом проживания указана Женева. Неизвестно, подлинные это аккаунты или нет, однако на странице Лейлы Храпуновой много фотографий из личного архива. Судя по ним, беглый аким и его супруга чувствуют себя весьма неплохо.